Не должно мужчине ходить, повесив голову, Симон. О, Камина. Да не Камина, блин, а братан. Вообще-то, у меня нет братьев. Да при чем тут это? Мы братья по духу, духовное родство даже ближе кровного. Надень, тебе такое пойдет. Буренье — это часть тебя. Ты славно работаешь на благо нашей деревни Тихо. И если не оступишься, тебя ждет прекрасное будущее. Не стоит тебе следовать за этим дурнем, уходи. Ну и что, вас устраивает такая жизнь? Нравится дрожать в вечном страхе перед тряской обвалами? На поверхности никаких потолков нет! Хватит с нас с этой жалкой мелкой деревушки! Молодежь уходит в отрыв! Молодежь отправляется на поверхность! Мы наконец-то вырвались на поверхность. Это шанс измениться, начать все заново. Не профукай его. Не тупи! Раздавать пинки здравому смыслу! В этом и состоит жизнь членов Гурендана! Ну что, братва по машинам? Мега Гурендан! Вперед! Глава Гурендан, известной банды деревни Тихо! Символ мужского начала! Демон подземного мира и окрестностей! Или просто Камина! Собственной персоной! Живем один раз, поэтому я не собираюсь бежать, чтобы потом жалеть! Один неверный шаг, и ты познаешь всю силу моего гнева! Буду смотреть вперед, не оглядываясь назад! Так живут настоящие мужчины! Ты вообще за кого меня держишь? Больше я такого беспредела не позволю! Сейчас вы познаете гнев лидера Гурендана! Понеслась! Мы непобедимая команда Гурендан! Никто нас не остановит! Но сейчас не время для военных баек. Красивая луна. Ради одного этого вида стоило выбираться на поверхность. У нас нет выбора. Они нас просто так здесь в покое не оставят. Поэтому мы должны побеждать их раз за разом, пока однажды они не прекратят появляться. Пока мы не отнимем у них все, чем они могут сражаться. Решено. Его будут звать Гурен. Тебе не хотелось бы, чтобы все эти дети росли не дрожа от страха изо дня в день? Камина, Ну что? а ты умнее, чем я думала. Эй, да за кого ты меня держишь? За Камином, демона преисподней и лидеру Гурендана. Как же иначе? А вот и нет. Это не Гурендан. Теперь это Мега Гурендан. И все же больше никогда не поступай так безрассудно, как сегодня. А? Я знаю, ты всегда так делал и всегда побеждал. Бросаешься на врага, не раздумывай. Если бы не Симон, ты был бы уже мертв, понимаешь? И я испугалась. Не злись, ладно? Это... Как же такое может быть? Ну что за фигня, Камин? Отец. Ты погиб здесь. Тут ведь главное что, сам понимаешь? Сила воли! Твой путь создан, чтобы пронзить небо, землю и само будущее. Я схвачу солнце этой самой рукой! И стерплю, как бы горячо мне не было! Великое слияние! Гурен Лаган! И что ты делаешь? Ты за кого нас держишь, шавка мелкая? Отныне этого века будут звать Гурен Лаган! Отныне мой Гуррен и твой Лаган будут сражаться вместе плечом к плечу. Знаешь, ты и правда вдохнул в нас веру в светлое будущее. Подходите, уроды! Извини, батя. Теперь я пойду исследовать этот мир. Пойду вместо тебя. Покеда! Счастливо, братцы. Братан? Братан? Не раскисай, Симон.
Не забывай, из неприятностей меня всегда вытаскиваешь ты. Спасибо. Слушай, Симон, Слушаю. давай однажды когда-нибудь доберемся до Луны. Мы же призваны совершать невозможное и раздавать пинки здравому смыслу. Именно так мы и прорвались на поверхность. А значит, и до Луны доберемся. Мне было страшно. Я больше не могу так. Давай вернемся. Слушай, Симон, видишь бур? Это бур не старейшины. Это твой бур, и только твой. И этим самым буром ты, Симон, пронзишь небеса. Симон справится. Почему? Откуда эта уверенность? Ну почему ты так веришь в него? Мы с ним одинаковые. Проще говоря, мы братья по духу. Посмотри. Ты видишь? Он встает. Он поднимается снова и снова. И он ждет тебя. Твой бур прямо тут. Хватит уже торчать тут без толку. Иначе зачем этот бур тебе нужен? Симон! Где Симон? Что с Гурен Лаганом? Симон, иди сюда. Совершим слияние. Последний ход должен быть за нами, за Гурен Лаганом. Вы за кого меня держите? Я скорее умру, чем сделаю то, чего не желаю. Понятно вам? И приготовь зубы! Симон, Симон, ты за кого себя держишь, Симон? Сосредоточился. Мой кулак всегда тебе поможет прийти в себя. Соломки не подстелю, а в остальном помогу чем угодно. Главное, верь в себя. Верь в мою веру в тебя, Симон. Народ! Слышали? Мегакантон теперь наш! Вся на марш! Симон, я рад, что ты так рвешься в бой, но тебе следует успокоиться. Сражаться должно с горячим сердцем и холодной головой. Он должен очухаться сам, иначе толку не будет. Таким, как ты, мне не стать. Но все, что в моих силах, я сделаю. Я знаю, ты сможешь. Но я... Слушай, Симон, можешь не верить в себя. Главное, верь в меня. Верь в мою веру в тебя, Симон. Ну, время кромить врагов. Цепляясь за последний луч надежды, вы раз за разом вырывались из глубин отчаяния. А ты еще узнаешь, что за ношу получил. Конечно, ведь это еще один инстинкт спиральных существ и грех, за который вы должны быть стерты. Грех не может остаться без наказания. Мой грех. Не сдаваться, не бежать, не сожалеть. Это наш Симонов девиз. Я хотел когда-нибудь стать таким, как он. Я пытался, как мог. Но нет, мне никогда не стать таким. Слушай, Симон, запомни. Тебе надо верить в себя. Не в себя, в которого верю я. Ты не твой братан, но от этого ты не становишься хуже. Верь в себя. И в Свою веру в себя. Планируешь и дальше идти вперед, принося в жертву все больше товарищей? Вы серьезно думаете, что сможете победить? Само собой! Будущее, к которому мы стремимся, это не то будущее, что вы для нас приготовили. Все эти «когда», «может быть», «если бы» не позволяют сбить тебя. То, что ты выбираешь сам, и есть реальность твоей вселенной. И не забывай, моя вселенная, она всегда здесь. И не только моя, но и их. Все это мы возьмем в свои сердца, возьмем и превратим в силу. Я этому кончится вот так. Ни за что не дам! Почему? Откуда вы берете всю эту силу? Мы развиваемся. Каждый из нас не тот, что был минуту назад. С каждым поворотом, пусть немного, но продвигаемся вперед. Мечты павших и надежды всех тех, кто идет следом. Мы, и только мы, сами выберем свой путь среди бесконечных вселенных. Мы пробьемся. Пробьемся и защитим ту вселенную, что принадлежит нам. Мой бур, это моя душа. Может, это абсурдно, может, смешно, но так сражаются мужчины. Мы снесем любую стену, вставшую на пути! Если нет пути, мы его проложим! Маг потечет в наших венах, раскаляя сердца. Подходящий фон для начала мира, да? Поприветствуем наш новый мир! И мы в нем зажжем! Вы за кого нас держите? Я знал, не зря мы с тобой сюда так рвались.